Итак, всем привет и доброе утро. Едем, короче. Вчера позвонила клиентка, попросила перевезти холодильник. Сейчас я еду на Гаранькина 23. Погода прохладная с утра. Солнце светит еще. Кто-то спит, а кто-то на работу еще собирается. Ну а мы выдвинулись, едем на Гаранькина 23. Проснулся, умылся, себя бодрячком чувствую. Чай, кофе попил там. Едем по адресу Гаранькина 23. Немного остановимся. Вот так вот. Камеру поправлял. Трактор куда-то поехал. Пропускает. И едем вперед. Такси. Вот дорожка прямая. Созвонился с водителем, все нормально, туда подъедет, с клиентом тоже созвонился. Все хорошо. Заедем на адрес, заберем холодильник, отвезем на дачу. Машина сейчас 800 рублей, грузчики по 400 с учетом лифта. На дачах там другая цена уже будет. В общем, потихоньку двигаемся. Кто-то на работу собирается, кто-то куда-то. А вот я вижу спереди велосипедиста. Доброе утро. Проехал велосипедист. Ну а мы едем на работу. Немножко шабашнуть, а потом к племяннику вешать телевизор. Ну это где-то ближе к обеду. Это все будет этим же днем. Газель стоит грузовая. Водитель Иван зовут, наверное. Ну что ж, ёкаю, ну побай. Вот такие вот невнимательные пешеходы бывают. Под колеса попадаются, по сторонам не смотрят. Полиции нету, немножко правила нарушим дорожное движение. Никогда так не делайте. Лучше слезть с велосипеда и перейти пешком на пешеходном переходе. Чревато последствиями может быть. Ну а так как мы торопимся, надо быстрее проехать. Будем делать так. Здесь аккуратно спускаемся и уходим прямо.
Поворачиваем налево. Через север ехали. Опять что-то вешать будут. Рекламный баннер. Газелька стоит. Хорошо, сегодня прохладно, дождика нет. А то что вчера дождь обещали. Пока вчера были с сыном на речках, облака натягивало. Сегодня у нас, по-моему, воскресенье. Интересный прицеп. Дом на колесах. Вон там. Да, дом на колесах. Ну, сделан как грузовой прицеп. Пропускает. Сейчас пешеходный переход. Проезжаем. И уходим. Доставку воды сделали, ребята. Ну, потихоньку двигаемся. Кто-то уже работает. А мы едем через парк. Раньше он называл 70 лет выпуска, сейчас он Орен парк. Потихоньку едем. Устал. Товарищ, надо помочь. Бать, тебе помочь, кстати? Дружище? Тебе помочь? Вперед, смотрите. Нет, отдыхайте. Не хотит. Ну ладно. Нет, так нет. А мы прокатимся по таким дорожкам. Запись идет. Ой, тут дороги делают. Надо было другой дорогой поехать. Точно. Так, ну что, развернемся, если не проеду. Все-таки надо через парк было ехать. Зачем сюда поехал? Резкий поворот. Везде повороты, повороты. Бабульки общаются. Доброе утро.
спортом занимаются немножко. А мы выезжаем на финишную прямую. Кого нету, пропускаем, едем вперед.